Ну что, друзья, всем привет. Друзья, товарищи, водители, автолюбители. 4 года назад я выкладывал видео, где гудит коробка на гранте на холодную. Вот, в общем, сейчас я все разобрал. Коробку, поддон снял, фильтр снял. Грязи было капец. Вот это только в фильтре грязи столько было. Еще вот в тазике грязь. Фильтр полностью забитый был. Вот такой. Напомню, пробег тут 390 уже тысяч. Ни разу масло не меняли. Только добавлял я, когда капиталку делал. Масло добавлял. Ну, там шланги снимал, масло все равно вытекло. И добавлял масло грамм 400, наверное, всего лишь. Вот сейчас все почистил, все снял. Кстати, мне писали вот в комментариях, что когда я видео заснял, я просил там написать в комментариях, кто что как. И в итоге получается так, что там человек написал, он говорил, я просто снял поддон, поменял масло, фильтр помыл или там что-то он сделал. Вот, сейчас я все разобрал. Грязь, конечно, там присутствовала прилично, поддон помят, фильтр прижат, тоже помят. Сейчас я покажу фильтр. Вот фильтр. Вот так он мятый. Тут ничего страшного в нем нет. Он абсолютно целый. Я его помыл, почистил, продул. Все, вот он чистенький стал. Но главное, что с этой стороны сетка целая, все целое. Вот. Сейчас я его поставлю на место и запускать буду гранту. Вот так поддон я выправил деревяшкой. Здесь в углу, здесь, видите, здесь коцик большой, сильный. Вот, мятина глубокая. Здесь вообще вот. В общем, сейчас соберу все. И будем смотреть, будет, не будет гудеть. Вот здесь у меня еще аккумулятор стоит на зарядке. Сейчас аккумулятор зарядится. Фильтр я водой промыл. Я его сейчас на батарее посушу, пока перекушу. И думаю, поставлю его. Еще походит. Ну вот, в принципе, это я все собрал. Машину запустил. Запустил почему? Потому что масло холодное. Ой, масло было теплое, я из дома его вынес. Масло залил теплое. Как бы еще не проверил. То есть осталось подождать сутки. Ну, не сутки, там вечером, наверное, запущу, посмотрим, как будет сейчас. Сейчас, конечно, не будет выйти. Сейчас все работает спокойно, температура 70. Сейчас подожду до вечера. И вечером, когда машина уже отстынет, масло отстынет, тогда запустим. Ну вот, ребята, в общем, прошло 4 часа. Попробую запустить. Сейчас посмотрим температуру двигателя, посмотрим. А где ключи? Минус 11. Ну, двигатель, ладно. Мне главное коробка. Там коробка при такой температуре уже все равно это гудела. Слушайте-ка, проблема-то ушла. Проблема-то ушла. Проблема-то решена. Кстати, вот и все готово. Сам не ожидал, но я надеялся, что пройдет вот этот гул. Ну все, едет сейчас покупатель где-то. Подождем, посмотрим. Кстати, всем пока. Посмотрите видео, поставьте лайки. В общем, друзья, приезжал покупатель. Посмотрел машину, вроде бы все устраивает. Но
Он хочет ее купить через автосалон. Как это делается, я не знаю. Сейчас сижу, думаю, что делать, как это. Мне названивают, конечно, через автосалон названивают, типа, приезжайте, мы машину продадим по вашей цене, какой вы хотите. Но они там, типа, зарабатывают за счет того, что ну, комиссия, там, проценты, кредиты, там, вот это все накручивают. Типа, машина сейчас стоит 420, а они продадут за 459 или 449, что-то вот такое, короче, хотят они сделать. Вот не знаю, что делать-то. Думаю, как работает, не работает эта схема, кто сдавал машины в автосалон вот так, чтобы продать. Напишите кто-нибудь в комментариях, работает такая система, не работает, я вообще не знаю.